Знаю. И что? Есть какие-нибудь новости про ребят? Да, какая-то и правда в зеркальном замке. Ну где этот замок? Никому не ведомо. Я в те края даже и не заглядывал. Там другие ветры. Решения нет. А что же Герда? О, Герда так далеко ушла, что мне теперь ее и не увидеть, не услышать. Ах, Герда, бедняжка, как она сейчас там одна? С кем встретиться по дороге? И не говори, братец, огонь. В лесах-то нынче и разбойников, и волков полно. Ну, волков, скажем, давно уже нет. А вот ворон-то разбойников полно. Да, сейчас такие вороны похуже разбойников будут.